решила воздухом подышать и как раз душ. Я вечно вовремя пытаюсь выйти на улицу. Там вроде играют у нас дождь такой. А пофиг молодежи. Играют, играют все равно. Конечно, делаю, потому что видно все на свете. Погода очень нелетная. Вот я вот дождя пришла. Подумала, погуляю. Ну что-то как бы такая нелетная погода, что-то я пойду поснимаю игроков. Слушай, вот пофиг вообще на дождь, люди играют. Народ у нас играет.